Добрый день. По э, ходу антитерроссийской операции буквально два слова. Мы, к сожалению, сейчас в данный момент не можем. Э, находимся в режиме молчания и даем только информацию по предметам. Поскольку э, антитерроссийская операция продолжается, сейчас в активной фазе находится, период затишья, который мы наблюдали на протяжении последних суток, не надо его воспринимать, что это очередной фальстарт. По крайней мере, ну, есть данные о том, что... Это просто также связано с определенными организационными моментами в проведении операции. За, по некоторым событиям за последние сутки. Во-первых, что касается информации о том, что со стороны террористов активно используются, бывшие, ну, выступают бывшие сотрудники спецназа Альфа СБУ Крымского из Крыма. По нашим данным, действительно, активно на территории Крыма после оккупации прошел процесс перевербовки, скажем так, и ряд сотрудников спецназа, спецслужб перешли на сторону России, готовы, в общем-то, работать в ее интересах. Из них формировались группы, по нашим данным, они отправлялись в Балашиху, в Подмосковье, в центр ФСБ, где проходили переподготовку уже ФСБшными инструкторами, и после этого активно сейчас пересылаются на территорию Донбасса. По нашим данным, мы сейчас пытаемся восстановить хоть события, и интересная картина, что в последние годы при президентстве Януковича как раз вот именно крымские подразделения спецназа, спецслужб в первую очередь обеспечивались новейшими средствами вооружения, защиты, специальным амуницией и так далее. То есть это тоже наталкивает на определенные размышления. Мы сейчас этот вопрос активно изучаем. Естественно, по получению результатов мы будем об этом сообщать. Также, что касается сегодняшних событий в Славянске, там идут сейчас ну, активизировались боевые действия, и нас очень настораживает тот факт, что местные власти сообщили о вывозе сегодня, после обеда, группы детей там порядка 200 человек. Якобы в Артек, в Крым. Дело в том, что мы пытаемся сейчас установить вообще подробности вот этой, этой акции, скажем так, абсолютно непонятной. Дело в том, что так называемые местные власти Славянска не согласовали этот вопрос с силами АТО, никакой информации о порядке порядки вывоза детей нет вообще, то есть это очень нехорошо пахнет вся эта история, поскольку она похожа на спланированную акцию. Естественно, при идентификации детей и вообще мирного населения силовики огонь открывать не будут. Мы как раз боимся, что будут какие-то акции силовиков в этом, ой, террористов в этом плане проведены, с тем, чтобы потом вину на украинских силовиков склад скидывать. Очень надеемся, что мы ошибаемся в своих предположениях. И что касается сбитого беспилотного летательного аппарата силами АТО, здесь опять-таки мы хотели бы дать больше информации. Мы сообщили о том, что идентификация уже прошла, что модель сбитого беспилотника, который использовался террористами, соответствует модели, которая производится в России. Корпус, двигатель его российского производства, начинка электронная Тайвань. В настоящий момент точное назначение аппарата и задачи, которые он мог выполнять в зоне проведения операции со стороны террористов, специалисты говорят, что не могут дать исчерпывающего ответа. Сейчас они активно изучают то, что получили. И, в общем-то, нам обещали сразу же оперативно сообщить о результатах. Мы сразу, соответственно, сообщим уже общественности. Дякую. Перше питання задам від себе. Ми бачимо, як одразу по закінченню виборів антитерористична операція набула зовсім інших масштабів і розмаху, ніж ми могли спостерігати раніше. Чи значить це, що є вже якісь визначені строки закінчення цієї операції в зв'язку з активізацією? І чи розуміємо ми, що є тими кроками успіху до того моменту, поки ми не і там далі продовжити. Та? Тобто, скільки часу і до яких цілей прагне ця операція тепер? Я ну, я вчора, в общем-то, практично на цей вопрос відповідав, повторюсь просто в общих чертах. Активізація АТО після виборів, ну, в общем-то, по, нашим, по нашому мнению, як ми бачимо ситуацію, она, ну, нет єдиного ответа на этот вопрос. То есть мы считаем, что это как минимум два фактора нужно складывать вместе. Во-первых, силовики все-таки получают опыт, И в данной ситуации все равно остаются вопросы к взаимодействию, к обеспечению взаимодействия. То, что произошло в Донецке, мы увидели успешные действия. Это, по сути, действовал уже армейский спецназ, все равно это представители одного ведомства фактически. Они реализовывали полученную разведывательную информацию и реализовывали очень успешно. Но возникает вопрос. Мы увидели, допустим, они освобождают целые там жилые кварталы, районы города, тот же аэропорт и так далее. Но Спецназ это не пехота, это не охранные отряды. Он, ну, то есть они выполнили задачу, разогнали террористов, кого могли уничтожили, или обезвредили, или захватили в плен. Все, территория вроде бы очищена. Тут же встает вопрос взять ее под контроль, то есть обеспечить, блокпосты сразу выставить, организовать патрулирование. Контролировать эту территорию. Спис с этим не занимается, Он, это не его функция абсолютно. Поэтому тут встает вопрос взаимодействия как минимум с МВД. Чтобы МВД сразу или сиделами Национальной гвардии, ну или какими-то другими ресурсами обеспечило, возможно, территориальной обороной, воз, э, обеспечило взятие под контроль этих территорий. Но насколько мы знаем, этот вопрос решается. Но опять-таки это в рамках взаимодействия. Взаимодействие на, на, на с протяжении всей АТО вызывает большие вопросы. Но это первое. Второй фактор, мы думаем, субъективный все-таки сыграет свою роль. То есть руководство антитеррористической операции ну, действительно вызывало ну, как минимум много вопросов да, по отношению к той ответственности, которую на себя могут взять отдельные руководители, которые работают в штабе АТО, по быстроте принятия решений и по правильности принятия решений. Мы думаем, ну понятно, что сам господин Порошенко сейчас не решает он ничего, он, де-факто он еще, вернее, де-юре он не президент. Однако его заявление о том, что он будет ставить вопрос о рисковой эффективизации а то, но сейчас, вероятно, стимулирует как раз должностных лиц показать работу, что завтра, в общем-то, не оказался удел. Мы боимся, что это так. Но, тем не менее, есть надежда на то, что если Порошенко выполнит свое обещание и вплотную возьмется то, если будут назначены адекватные руководители, организована система взаимодействия и обеспечение, тоже больная тема, то, конечно, она операция будет подвигаться успешно. Наши силовики показывают, они могут успешно выполнять операции, акции в формате АТО, определенные проводить операции. Вопрос только о том, чтобы эти отдельные, скажем так, операции в рамках общей АТО, они, в общем, проходили постоянно и были едиными по замыслу и по проведению. Спасибо. Інтерфакс <кій> Україна, Скажіть, будь ласка, а є вас дані, як змінилось фінансове і матеріальне забезпечення учасників АТО там протягом останніх там буквально двох тижнів? как раз в последние дни, по нашим данным, конечно, уровень обеспечения возрос. Это вообще больная очень тема. Мы знаем, что запасов, в общем-то, у силовиков не было никаких. У МВД отсутствие спецсредств, в первую очередь, средств защиты. Та же проблема у Министерства обороны, только в плане уже, опять-таки, средств защиты, там, специальное оборудование, те же тепловизоры, ночные прицелы и так далее. Ну, это было жалкое зрелище абсолютно. Тут можно об этом долго рассказывать. И процесс продовольственного обеспечения тоже. Мы видели, что вот система аутсорсинга вообще, которая еще, в общем-то, до Януковича была, внедря, внедрялась, она вообще не приспособлена к таким ситуациям, к обеспечению силовиков вдали от мест постоянной дислокации. То есть это была система для дерибана бюджетных средств в мирное время. В военное время она не работает. Поэтому именно мы поставили, ну, вернее, силовики ставили вопрос о том, чтобы получать там хотя бы сухие. Первое, что мы попросили у американцев, дайте, пожалуйста, сухие пайки. Странно ну, выглядело по идиотски, но на самом деле это была действительно насущная проблема, и она остается такой сейчас. Но, насколько мы знаем, по разным каналам, то есть как раз вот эта тема смогла консолидировать и общество, и государство. То есть идет по линии международной помощи запрос на средства защиты на те же сухие пайки на те же ночные прицелы, тепловизоры, средства связи и так далее, что может закупать Министерство обороны. Но оказалось, что поставщики Министерства обороны, опять-таки, когда даже у Минобороны есть средства, которые она опять-таки с трудом реализует в силу законодательства, там тендера и так далее, вы знаете, 120 дней этот тендер проводится. Но оказалось, что и поставщики не способны сразу и единомоментно наладить массовое производство того, что они вчера продавали, в общем-то, единичными партиями, ну, небольшими партиями. И, конечно же, помощь волонтеров. Причем волонтеров и как наших патриотов в Украине самой, так и помощь из-за рубежа. Перевозятся те же бронежилеты, перевозятся небольшими партиями, поскольку, в общем-то, Украина сейчас зона конфликта. Эмбарго против нее не вводили, вроде наоборот, собираются оказывать помощь, и там уже какая-то помощь идет. Но де юре, Существует кодекс поведения экспортеров вооружений ООН и ЕС. Оба эти кодекса по критериям, когда экспортер должен воздерживаться от поставки товаров военного и двойного назначения, один из критериев это зона конфликта. То есть, вроде бы его наказать никто не может, но и государство, которое поставляет оружие или продукцию двойного назначения в зону конфликта, на него уже смотрят косо, что ребята вы не правы. Поэтому сейчас, в общем-то, Европа фактически закрыла границу для таких товаров, которые не идут в рамках помощи. А проблему решать надо. Поэтому практически полуконтрабанда. По финансовому обеспечению у нас тоже есть тревожные слухи о том, что там не выдают полностью денежное содержание и так далее. Мы пытаемся прояснить именно по Министерству обороны. Вроде бы нам убеждают, что там проблем нет. К сожалению, у нас очень плохо отлажены официальные контакты. Мы же работаем в основном по неофициальным источникам. Официальные контакты с МВД Национальной гвардией. Мы сейчас как раз эту проблему решаем, думаю, мы получим. Мы не хотим просто озвучивать то, что идет только снизу, мы хотим услышать обоснование сверху. То есть, когда мы видим картину в комплексе, тогда мы вам даем данные. В данной ситуации вот именно по МВД мы картину в комплексе не видим. По денежного удовольствия, там, гривен в день им дать Насколько я знаю, в бюджет все эти расходы включены. Если казначейство перечисляет деньги с силовым ведомством своевременно, то вопросов в выплате денежного быть не должно, в том числе увеличенного. Добрый день. Сергей Мельничук, Украинформ. Вы опубликовали на своей страничке в Фейсбуке обращение министра обороны по поводу ситуации с 51-й бригадой и с ремаркой о том, что к этому обращению есть вопросы у группы информационного сопротивления. Вы могли бы озвучить хотя бы какие-то? И связано ли это с ситуацией по поводу полковника Яцкого? Смотрите, то что, мы, то, что я указал в ремарке что по поводу вопросов, это не означает, что мы как-то опровергаем или оппонировать министру обороны именно конкретно в этом его обращении. Мы бы расширили просто тезис. То, что Министерство обороны должно проводить расследование по событиям, это однозначно, но как в любом случае, когда гибель военнослужащих проводится. Но в этом конкретном случае очень много возникает. Вообще по организации службы, ну короче, на массе уровней которые, людей, которые имеют отношение к деятельности 51-й бригады, и в том числе и командному составу, возникает масса вопросов. Для того, чтобы объективно это восстановить, мы указали, что мы, в общем-то, были бы рады увидеть работу военной прокуратуры, генеральной прокуратуры относительно этих моментов. Ну то есть информация тогда была бы более объективная, по нашему мнению. Инфаркт, и, да. да и то, что в том числе, и я вам скажу, как я вижу ситуацию. Я бы не хотел вообще ее комментировать, конечно, до получения результатов расследования, потому что на самом деле у нас очень большие вопросы, и мы не можем сказать, потому что сразу после трагических случаев, связанных с 50 бригадой, там Обвинять и Турчинова, и министра обороны лично и так далее. Ну, кого только, кстати, министра обороны почему-то меньше. В основном Турчинова и Санюка, если не ошибаюсь. А, Аваков еще почему-то склон. Хотя он вообще ни к кем бокам к этой бригаде. Ну, на самом деле там масса вопросов, начиная с самого низа. То есть организация, скажем так, службы, начиная уже с уровня командира взводов, командира батальона, понимаете. Очень трудно комментировать, поскольку командир батальона погиб. Ну, я боюсь сейчас, чтобы меня не обвинили, что я начинаю героев павших поливать грязью. Поэтому я бы все-таки дождался результатов конкретного расследования, и тогда уже ставили бы точки над «и». Это было бы правильным. Вот именно что касается 51-й бригады. С другой стороны, именно Камбрига, мне кажется, пытаются сейчас сделать козлом отпущения. То есть его, с него вина не снимается, но это не только его вина, скажем так. Новости Донбасса, зовут Виталий. А вот не знаю, насколько вам известно, что руководитель Донецкой Альфы Ходоковский, он сейчас перешел на сторону террористов. И насколько у вас есть информация, насколько это массово переход сотрудников Альфы, Беркута и какую-то опасность представляет для вот частей, которые сохраняют верность присяге, какой они носители какой они информации. Что касается ну, во-первых, надо понимать, что именно альфа это ну, намного большая опасность представлял бы переход каких-то аналитиков или руководящих кадров. Альфа это инструмент, да, это высококлассный, высокопрофессиональный, но только инструмент. Они опасность представляют только в том плане, что могут раскрывать специфику деятельности таких подразделений, то есть специфику проведения операций. Террористы, соответственно, зная какие-то нюансы, они могут быстрее вырабатывать способы противодействия. Что касается массовости, конкретно по Крымской Альфе мы сообщили, потому что мы заметили вот этот интересный процесс. По поводу того, что их усиленно обеспечивали самым новым, самым лучшим при Януковиче, сейчас их усиленно переподготавливают на территории России и забрасывают на Донбасс. То есть мы конкретно по Крымской Альфе сейчас проводим расследование. Что касается в целом ситуации по Альфе и количестве, так сказать, перебежчиков, я думаю, это бы корректно было бы услышать от представителей СБУ эту оценку. Ну, по Беркуту вообще масса вопросов. Мы же понимаем, что тут есть, скажем так, и, возможно, я не буду говорить, правильно это или неправильно, то, что Беркут стал повально. масса людей, которые не принимали участие в событиях на Майдане и которые служили в этом подразделении, понятно, что они уже под таким давлением, ну это был, скажем так, еще один фактор к тому, чтобы они переходили на сторону противника. И по Берку, то опять-таки, я думаю, что информацию должно давать Министерство внутренних дел. Это их не... Ну, мы можем комментировать какие-то события конкретные. Если говорить речь о явлении, тем более предательство, эта штука вообще многогранная, и нужно осторожно относиться к таким определениям. Мы по Крыму видели людей, которые носили высокие звезды большие и перебегали на сторону россиян, когда начинали конкретно расследовать в каждом конкретном случае. Оказалось, что там не все так просто. И, в общем-то, множество факторов повлияло на это. Но я вам рекомендую вспомнить историю военную генерала Власова. Его предателем сделал тоже, ну, не, родился предателем, были обстоятельства. Также и в этом случае. Доброго дня. Марк Рычкевич, киев Чи по вашими даними, чи ви помітили, що серед туристичних груп в у них проводяться ротації? Тобто з містах вони їх відправляють у колишні дитячі таборах, ну, Луганськ, Донецька область, чи або в Росію, а потім назад, щоб відпочити подальші навчання, проводити з ними? Мені здається, так Семьй Семенченко сказав, що вони це такі рухи помітили. Дякую. По поводу ротации, я бы сказал, ну, процесса вывода на отдых, но у нас такой информации нет. Скорее выглядит другим образом. Во-первых, идет террористы, при том, как они умеют красиво надувать щеки и там, кидаться громкими фразами, у них потери составляют в процентном соотношении к силовикам там, 1 к 10, 1 к 20. У них действительно серьезные потери среди личного состава. То есть тут речь идет, во-первых, во-вторых, большая часть, либо сейчас идет на сотрудничество, ну, то есть, просто говоря, сдается в плен и сливая информацию о своих, так сказать, соратниках, пытается спасти себе шкуру. И чем активнее будет Ато, тем этот процесс будет, конечно, больше. Но люди воюют фактически за деньги. Идея как таковая отсутствует. бачимо, скоріше односторонній процес. Я ще б хотів уточнити своє перше запитання. То яка все-таки, як ви думаєте, ціль цієї операції зараз? Дійти до кордону, очистити великі міста, зайняти малі міста? А то? Так. Ми не коментуємо. Ну, Во-первых, ми все-таки не плануємо російську операцію. Во-вторых, навіть ту інформацію, яку ми давали б, ну як не дзвонять. товарищ, я вообще с российскими журналистами, кроме оппозиционных, не общаюсь, поскольку я их журналистами не считаю. Звонит товарищ из РИА Новости, оперируя общим знакомым, там, корреспондент нашего информагентства в Минске, из Минска. И говорит, я говорю, типа, извините, я с российскими пропагандистами, в общем-то, не вижу смысла устраивать дискуссии, тратить время. Он мне, не, подождите, у меня только один вопрос. Вы не знаете, что будут дальше делать силы АТО на Донбассе? Я говорю, а почему бы он мне не обратиться к нашим спецслужбам? Пускай они просто напишут письмо на ФСБ или на ГРУ, да и все. Чему мы так будем мучиться вот этим? Ну, то есть в данной ситуации Я мы очень осторожно относимся к подаче подобной информации. Чьи еще запитания? Дякую Великий за ваш Спасибо. визит. Успехов. До побачення.